Гриш, ну хорошо начали, но, наверное, быстро вымотались, да, потому что армейцы вас прижимали очень сильно в первом периоде особенно. Ну и такая игра, конечно, мы там опять там в большинстве что-то не очень сыграли, пропустили гол непонятный какой-то. Ну, конечно, начало было у них неплохое, но мы вроде выстояли первый период, там должно было успокоиться все. Неплохо играли, такая, я могу сказать, ровная игра, качели такие очень быстро. Ну, ничего, на завтра готовимся, новый бой. А почему так и не получилось забить ни одной шайбы? Ну, не знаю, там в первом периоде было пару моментов, немного улучшали позицию, надо больше бросать. Я считаю, тогда будут голы. Ну, надо немного в атаке добавлять, больше бросать, тогда будут голы. Моменты были все-таки, можно было там что-нибудь выжить. Каким-то образом всего лишь одно удаление в такой игре. Как удавалось так держать дисциплину? Да ну, вот что опять говорить, ровная игра, стык-стык. Там, ну, я думаю, было там пару моментов. Ну, вот, не знаю, ровная игра просто. Поэтому никто не хочет уступать, все дисциплинированно сыграли. Как нужно сыграть, чтобы отвоевать у этой команды 2 очка? Надо агрессивнее играть, не тушеваться, по напористи на ворота, и я думаю, получится все у нас. Спасибо.